Сегодня 9 июля, мы идем на танцы. В Англии в каждой деревне летом проводятся такие маленькие фестивали. Я считаю, что это классно, потому что люди, которые живут в округе, как-то мобилизуются все вместе. Кто-то что-то приносит, кто-то что-то организует. 2 последних года из-за ковида, соответственно, таких фестивалей не было. И вот первый раз после ковида танцы открылись. Так что мы идем туда, все вместе, взяли 2 собак. Лео у нас сидит сегодня дома, он погулял, поел, отдыхает. А с нами Зая и Ама. Помимо танцев, оказывается, сегодня был турнир по регби. Сейчас награждают выигравшую команду. И тут уже народ потихоньку будет собираться. Вот в этих тентах стоят диджейские пульты и так далее. Кто куда, а мужики мои пошли сразу за пиццей. Все пока только начинается, 8 часов вечера, только что прошел турнир по регби, регбисты уехали и начинают собираться местные, наши деревенские, на танцы. Мы думаем, что это у нас тут такое происходит в нашем дворике ночью. Оказывается, мама утка у нас родила утят. Уже не первый раз именно вот в этом дворике утка выводит утят. В прошлом году было, наверное, 7 или 8. Вот так вот все организовано. Защитники природы. Молодцы. Так, ну процесс почти завершился. Сейчас я переговорила с менеджером замка. Значит, у нас такая новость. Утка вчера, которая улетела и оставила малышей, она вернулась. Ее ждали до полуночи, но вот она прилетела, видимо, под утро. Малышей, естественно, забрали. Они так пищали, я полночи не спала, потому что я из другой комнаты слышала, как они пищали. Утка сейчас сидит в гнезде, и сейчас ей принесут малышей. 8 штук. Мы видели только 3, но, оказывается, до этого еще 5 поймали, посадили в коробку, ждали, когда мама вернется. Мама прилетела только под утро и сейчас сидит в гнезде, вон там под розами. Вон там, под самым красивым кустом, вот там вот. Оставлять ее здесь не могут. Это та же самая утка, которая высиживает здесь птенцов каждый год. Ее каждый год так отлавливают вместе с птенцами и отправляют на пруд. Потому что все-таки утята должны учиться плавать и жить на воде. У нас тихий час. Лео в клетке, Зай на диване. Уже устала бороться, он лазит туда. Но ничего страшного. А Ама у нас в комнате. Вот так мы и живем. У нас прям что ни день, то снова праздник. Вчера были танцы деревенские, а сегодня у нас опера в оранжерее. Прям в замке, да, свадьба и опера. В общем-то, мы тут окультуриваемся. Мы сейчас вышли с Лео прогуляться до оперы. Там надо покупать билеты, но мы сядем в теньке рядышком. Так как опера под открытым небом, то, соответственно, билеты мы покупать не будем. Мы просто там постоим в лесочке рядом. Наши окна, вон с пионами, и вот открыто окно в спальне. И в башне это спальня Георгия. Там, где столик, соответственно, люди пришли со своими стульчиками, и это все платно. А здесь в теньке, за углом, можно послушать оперу бесплатно. Я знаю, что будет слышно отлично, потому что даже из моего окна, в принципе, это все прекрасно слышно. А окно наше от оранжереи находится в метрах, наверное, 250. То есть, если мне из окна оперу слышно, то я думаю, что в теньке здесь будет просто прекрасно.
Вы слышите оперное пение за моей спиной. Мы сейчас также ушли раньше, как и вчера с танцев, потому что с собаками это просто нереально. Да, вчера мы ходили с Заем и Само, а сегодня я с Лео. Мы сейчас сидели на траве, я так понимаю, что сели в какой-то муравейник, в общем-то нас искусали, и идем чешемся. Вас, наверное, интересует, почему я опять одна. Ну вот так получилось, что Георгий пошел с друзьями гулять. Мы-то ушли с танцев, а Георгий вчера с друзьями до часу ночи танцевал. Я так понимаю, что танцы, как и в старые добрые времена, остаются танцами. То есть на танцы ходят незамужние, неженатые люди. Поэтому для молодежи это, конечно, было событие вселенского масштаба. Для нас это... Ну, пришли, посмотрели, в 9 часов ушли. Георгий, значит, ушел гулять, а папа с Лукой уехали на регби. Да, я осталась одна с 3 собак. Сейчас гуляю по очереди. Слава богу, что с утра я попросила, чтобы Георгий или папа погуляли с Заем, Само и с Лео. Сейчас мне надо выгулить сначала Лео, потом Зая, а потом Амо. Так что я буду потихоньку всех выводить по очереди и гулять. Сегодня 12 июля. Мы сейчас с Лео едем к ветеринару делать прививку от вирусного кашля. Это единственное условие, по которому берут собак здесь на передержку или в зоогостинице. Детей в кадре все меньше, одна я и собаки мелькают. Это все из-за того, что у нас школа. Последние 10 дней я уже кое-как себя собираю по частям. Думаю, когда же это все кончится? Очень хочется русских каникул, чтобы на 3 месяца сразу в штопор зайти и все, до сентября ни о чем не думать. Так, что у нас произошло с собакой? Собаку мы как бы пристроили на 3 недели, но Лео едет не в зоогостиницу, Лео едет на тренировку в тренировочный лагерь на 3 недели, да, с тем тренером, с которым мы занимались. Я надеюсь, что у него все будет очень там хорошо, потому что у него самой 2 собаки, но дело в том, что тренировать его будут, конечно, с электроошейником. Об этом я уже говорила, что я не в восторге от этой идеи, но это был единственный вариант, куда можно было пристроить Лео. Единственный человек, который мог нам помочь с собакой, это Анастасия. Но Анастасия, сами знаете, что ей не до этого. Она нам собаку свою сбагрила, и нас она послала в зоогостиницу. Зоогостиницы все забиты до сентября, и уже принимаются бронирования на февраль. То есть Новый год уже тоже мы пролетаем. Поэтому остался единственный вариант вот ехать в тренировочный лагерь. Это очень дорого и как бы не совсем то, что я бы хотела, но с другой стороны, может быть, Лео будет даже и хорошо там. Так, по поводу официальных зоогостиниц. В Великобритании это все очень тяжело. Значит, собак не принимают без определенных прививок. Эта прививка называется вирусный кашель или питомничий кашель. В общем-то, по-английски это называется kennel cough. Если переводить дословно, это питомничий кашель. То есть кашель, который возникает в питомнике у собак. Эта прививка не обязательная, но для того, чтобы отправить собаку в зоогостиницу либо на передержку, которая лицензирована, это законодательное требование. Поэтому мы сейчас едем прививаться с Леопольдом. Прививка, наверное, будет действовать в течение года, так что, по крайней мере, в следующий раз, если мы заранее забронируем зоогостиницу, то его можно просто будет привезти туда и все. У нас несколько дней такая жарища стоит, за 30 градусов. Мы сейчас после школы зашли в парк, гуляем с Лукой и Лео. Нам надо встретить Георгия, он сегодня остался на дополнительные занятия по химии. Осталось чуть больше недели школы. На этой неделе Георгий заканчивает, но у него должна быть практика рабочая. Мы написали ему письмо, что якобы он работает у нас, а Лука еще следующую неделю учится. В общем-то, я прям вычеркиваю дни на календаре, что вот-вот это случится. Ура, ура, долгожданного. Собака понимала, стояла миска для воды, он не стал пить, ему надо было налить чистую водичку, вылить старую, налить чистую, только тогда он начинает... Подержать его? Да. Ты хочешь ему лицо, что ли, помыть еще, Лука? Да. Да? А он не хочет мыться. Здесь такой вид красивый на озеро. Лодочку можно взять на прокат. Не пойдем мы не на лодочке кататься, просто посидим в теньке. Особого солнца нет, но очень душно. В общем-то, у нас несколько дней стоит температура примерно 30-31-32 градуса. В субботу или воскресенье будет 33.
по ночам 20 градусов, очень как бы душно, хотя у нас толстые стены в замке. Но все равно в такую погоду все равно душновато. Мы продолжаем прохлаждаться, нам еще куковать целый час, хоть немножко стало веять прохладой, чуть-чуть вот со стороны озера. На этом я буду заканчивать свое видео. Как всегда, жду ваших комментариев и лайков. Всем пока и до новых встреч!